Citroёn у нас, да? Как подшипники заклинило. Ну, сейчас вроде нормально. Ну-ка. Вот. Прям слышно. Секундочку. Сейчас. Назад. Сдом. На подъемничек надо заехать. Я уже подшипники заказал. В этом видео будем менять их. Вот, слышим, да? Жестко. Ух! Такое ощущение, как будто по резине что-то гоняет. Машину я поднял. Смотрите. О, что у нас тут? Блин, нифига он клинит. Слышно, да? То есть это у нас... Ой-ой-ой, подшипник как шумит. Да-да-да, подшипник. Вот, значит, я все-таки, как говорится... Так, ну, в общем, с первого раза понял, что это подшипник. В общем, подшипники я заказал. Меняем. Чтобы поменять подшипник, в некоторых моделях, конечно, этого не надо делать, но обычно нужно снимать ступицу. Вот. Это у нас бус Citroёn. Вот, не знаю, какого там года. Ну, может, 2005-го. Так где-то выглядит. Ну, в общем, не важно, да? Вот. Ну, первым делом, смотрите, я вставил отвертку. Открутил болт на полуоське у нас, да? Вот выкрутил, побил, она вроде шевелится, все. А следующий этап, сейчас сниму вот эту скобку, да, то есть суппорт сниму с тормозного диска, вот. Итак, в одном из видео я показывал, как откручивать, ну, примерно такие вот болты. Смотрите, у нас здесь идет звездочка, видим, да? Ну, больше она на шестигранник почему-то похожа теперь. Вот. Итак, смотрите. Берем вот такой вот, не знаю, ключик с головкой. Туда вставляем. Вот. Сюда на этот ключик одеваем трубку для рычага. Вот. Один кто-нибудь тянет. Ну, потихоньку, без фанатизма. Вот. Другой стучит вот здесь по ключику. Вот, от вибрации у нас гайка поддается, то есть болт у нас поддается. Но если этого не делать, то у нас там прикисшее все. Скорее всего, здесь давно ничего не снимали. Вот, и возможно внутри грани можно сорвать. Потом проблем как бы не... В общем, проблемы будут. Конечно, это все решается при помощи сварки. Тут можно гайку наварить, не проблема, да? Но лучше постучать, и у нас болты поддадутся. Вот, у меня уже оба болта поддались. Так, суппорт я снял, но его сейчас нужно закрепить. У меня он тут висит вот на такой пластмасске. Света нету, секунду. Так, вот свет появился. Вот. Там есть у него болтик на 6, по-моему. Вот, гаечка. Ну, я проще сразу вот этот болтик откручу, да и все. Все равно нам откручивать все 4 по периметру. Но это позже. Сперва сниму диск, чтобы у нас сильно тяжелый суппорт не был. Не суппорт, а наш этот кулак. В общем. Вот, ну и дальше посмотрим, что делать. Итак, смотрите, что у нас происходит. Ну, тут я уже подразобрал немножко. Выкрутил тут болтик у защиты. Потом тут у нас шаровая. 3 болта откручу. Ну, это пока. Смотрите, открутил рулевую тягу. Вот, болт открутил вот здесь. Смотрите, что хотел вам сказать. Я раньше парился, иногда вот откручиваешь, гайку сильно, гайка прикипит, откручивать начинаешь. Шаровую провернет вот здесь, да, в посадочном месте. После этого гайка прикипевшая, крутишь ее, шаровая крутится, очень проблем очень много. Потом обнаружил такую, в общем, обнаружил такую тему. Берешь просто какой-нибудь рычаг, да, на шаровую сверху давишь. Ну, кто-нибудь берет, давит, да, чтобы она не прокрутилась, пока она там еще прикипевшая у нас. И откручиваем болт, гайку вернее. Вот гайку я выкрутил, но скажу, очень-очень сложно она оттуда выходила. Она аж прогрелась хорошо. Откручивал при помощи, соответственно, усилителя, при помощи рычага.
Осталось мне ее только оттуда выбить. В общем, сейчас выбью шаровую, ну и продолжим уже. Соответственно, вот этот датчик, конечно, надо отключить. Так, рулевой наконечник оттуда у нас выскакивает очень просто, когда, допустим, бьем вот по этому, вот сюда бьем, да, по этому месту, бьем, и он однажды выскакивает оттуда. Вот, ну, в принципе, все, с этим я разобрался. Едем дальше. Так, сейчас я сниму вот этот датчик, но здесь у меня болт прокрутился, вот изначально уже. Может, поменьше найду головку, попробую выкрутить. Нет, значит, пойду по проводу наверх, найду там, где у нас подключается данный провод, разсоединю, короче, данный провод и уже вместе с ступицей его вытащу. Вот. Так, ну сейчас буду разбирать шаровую. Итак, шаровую я опустил, вот она шевелится, но она у нас под напряжением, вот, из-за стабилизатора, вот. Скорее всего, надо будет открутить его, ну, чтобы ослабить данное напряжение. Вот, смотрите, датчик. Здесь обычно они внутри, если отверстие для датчика идет впритык, да, вот, еле-еле туда входит, то датчики тут хорошо у нас прикипают. Плюс еще болты, да, тоже прикипают, головки у нас срываются и так далее. Ну, в общем, тоже проблем, как говорится, не оберешься, когда это происходит. Смотрите, я сюда забил, тут у нас болтик на 10, да, я сюда забил головку на 9 и вот такой ключик взял. Сейчас буду сверху стучать молотком и пробовать откручивать. Посмотрим, что из этого получится. Итак, ну, как я и говорил, они у нас прикипают. И шляпка от болтика осталась у меня в головке. Вот. Лучше, конечно, пойти по проводу. На той стороне я так и сделаю. По проводу пойду и все. Вот. Ну, а здесь буду что-то решать. Короче, вот нашел я этот кабель. Вот тут он у нас прячется под батарейкой нашей, да. Я там уже все отцепил. Вот, и сейчас освободил его. Так, ну, должен, по идее, упасть. Нет, что-то его еще держит. Так, ну ладно, в общем, я его достал оттуда. Вот, осталось мне открутить вот эти два болта и вытащить полуочку, да, у нас с нашей ступицы. И все готово. Так, ну все, ступица снята у нас. Так, ну-ка, секунду. Вот. Пойдем глянем на нее. Внутрь я заглянул, у нас подшипник уже он развалился, даже стружка пошла. Вот. Ну, сейчас буду выпрессовывать саму вот эту. Так, что это у нас? Это у нас кулак, да, поворотный, это ступица получается. Вот, выпрессую ступицу, там подшипник, вот, ну и так далее. Итак, вот смотрите, у меня вот такой выпрессовыватель. Здесь по местному я его когда покупал, 210 евро, по-моему, отдал. Но он у нас давит 20 тонн. Вот. Я постараюсь более-менее что-то подобрать, да, под этим видео. Можете по ссылочкам перейти, там в Алиэкспрессе что-нибудь себе выбрать. Ну, если вдруг надо будет. Конечно, нужен будет небольшой. Итак, смотрите, установил я кулачок, да. Вот, установил вот такую заднюю шайбу, задний диск тормозной от Спринтера. Вот. Очень удобная тема, у меня вон, смотрите, их сколько там разных, под разные размеры. Вот, очень удобно. В общем, установил туда ступицу, да, засунул внутрь. Установил вот такие вот вниз, потому что сильно длинная получилась. Ну, пока хватит. Вот. И, в принципе, сейчас буду выдавливать ступицу. Подберу специальные инструменты сюда, да, при помощи которых будем воздействовать на эту ступицу. Вот. Ну, у меня есть специальные съемники, конечно, тоже. Потом продемонстрирую их. Вот. Ну, сейчас что-нибудь подберу. Итак, нашел вот такой переходничок на большую трещотку. Вот. Ну, головку подставил. Вот уже зажал. И что-то у нас идет.
все, пошла ступица. Все, ступица у нас пошла, но походу у меня масло закончилось в этом. Почему-то подтекает где-то. Вот. Ну, в принципе, сейчас я переустановлю тут все и буду уже выпрессовывать. Ну, этот процесс не буду показывать. А так она уже поддалась, с места сорвалась. Так, ну все, ступицу я выдавил. Вон она. Так, сейчас, секунду. Посмотрим. Молоточки установил. А точнее, кувалдометры. Так, что-то у меня с экраном не то. Вот. Так, ну ступица чисто вышла. Иногда пол подшипника на ней остается. Бывает, вот. Давайте сейчас на стол пройдем, посмотрим, что у нас тут. Так, вот он наш подшипник. И с этой стороны тоже вот кольцо уже развалилось. В общем, очень интересно. Вот здесь у нас есть кольцо стопорное. Вот его сейчас зажму, вытащу. И потом с той стороны уже буду выпрессовывать подшипник. Подшипник у нас рассыпался, ну сами видели, вот. Но вроде бы поддался. Я его уже выпрессовывать начал. Оттуда хрустит там все. Вот пошел еще. В общем, я его сейчас выпрессую. Бывает так, что обойма остается от подшипника внутри, и потом такая проблемка нарисовывается. Вот, то, что его оттуда сложно удалить. Но у меня тут уже на этот счет быстренько мысли я накидал. Вот. Ну, в принципе, сейчас вот выпрессую его. Итак, ну, подшипник я достал. С этой стороны развалился. Смотрим, да, какой он у нас синий. Уже ролики сами эти синие стали. Вот. Я, кстати, тоже на своей Вите как-то однажды менял. Но почему-то они у меня через какое-то время загудели. Потом я, конечно, разобрался. Вот, я же тоже не великий такой мастер. Так, потихоньку разбираюсь, копаюсь тут для себя. Вот, что умею, то, как говорится, могу. Вот, потом научился их правильно устанавливать, подшипники. Вот, ну и сейчас покажу, как его запрессовать. Вот он у меня новенький. Вот он новенький. Итак, смотрите, берем старый подшипник, он нам сейчас пригодится, и будем его использовать как толкатель. Вот, но перед этим его нужно обточить. Вот этот край берем, да, и обтачиваем. Секунду. Обтачиваем буквально краешек, чтобы у нас туда свободно залазил. Вот. Мы когда будем новый прессовать, он у нас вот так зайдет, чтобы его потом оттуда легко было вытащить. Вот. Очень удобная штука. Ну все, переходим на выпрессовыватель. Подшипничек я установил на место. Вот. Смотрим, чтобы он у нас ровненько изначально, да, туда заходил. Если наискось встанет, ничего страшного, просто разобрать. И та сторона, которая выше, ее просто поджать, пока он не выровняется. Вы это прям почувствуете. Он раз выровнялся, и его уже можно потом дальше прямо впрессовывать. Ну вот, видим, да? Я сделал такую установочку, и он у нас туда прекрасно впрессовывается. Как его устанавливать правильно? Ну, я лично, толком не знаю. Мне вообще-то кажется без разницы, но говорят, что нужно устанавливать надписями сюда наверх. Вот, там есть с одной стороны надписи. Не знаю, вот у меня старый подшипник есть, нету тут. Вот прям на вот этом пыльнике сверху есть надписи. Вот, бывает то, что на обойме надписи. Ну, в общем, этими надписями типа нужно устанавливать наверх. Ну, мне так кажется. Вот, и я думаю, что здесь вообще разницы никакой. Вот, ну ладно, сейчас я допрессую и продолжим уже с кольцом. Итак, все, подшипник у нас на месте. Я, кстати, перед тем, как его установить, почистил вот эту вот колью для нашего кольца. Вот оно у нас у меня новенькое. Вот. Ну, сейчас буду устанавливать.
В принципе, это несложно. Несложно, если есть специальные инструменты. Видите, у меня вот есть такой вот такие плоскогубцы, да, с острыми наконечниками, специально для установки больших колец. Есть, конечно, много маленьких, разных там, да, под всякие. Вот. Потом в одном из видео я хочу рассказать, какие инструменты для механика необходимы, ну, чтобы начать свое дело, да, такие мелкие, ну, первые инструменты, да, необходимы. Вот, но это позже. Ладно, поехали на выпрессовыватель. Итак, теперь нужно установить саму ступицу. Вот она у нас. Кстати, надо ее почистить сейчас немножко. Смотрите, если мы ее сейчас напрямую будем устанавливать, то у нас подшипник, смотрите, разделен на две части внутри, да? Вот. Обойма, да. Обойма, или как это, я не знаю, называется. В общем, верхняя часть, да, которая сверху у нас, и с той стороны вставляется такая же часть. Сейчас найду. Вот, смотрим, да. Вот здесь ее нету, здесь она есть. Это кольцо или что? В общем, что у нас держит те ролики-шарики. Вот, если сейчас мы будем запрессовывать ступицу, то у нас вот эту вторую обойму может выдавить. Из-за этого подшипник повредится. После того, как мы соберем, затянем, конечно, да, все, он там же у нас типа конусный, подтянется, все дела, но со временем, вернее, он в скором времени выйдет из строя и опять загудит. Вот такую ошибку у себя на Виту делал, когда первый раз столкнулся с этим. Вот, ну, потихоньку разобрался, конечно, как это. Вот, смотрите, что мы сейчас будем делать. Надо просто, у меня есть специальные инструменты, можно подобрать какую-нибудь головку, неважно, с той стороны подложить что-нибудь, чтобы когда мы будем это прессовать, нашу ступицу, чтобы не выдавить, ну, вот эту нижнюю часть обоймы. Вот, сейчас я что-нибудь подберу здесь. Такой вот наборчик. Кому интересно, можете под видео ссылочки посмотреть на AliExpress. Вот. Ну и при помощи этого наборчика мы выпрессовываем подшипники. Так, я сейчас что-нибудь подберу. Вот в типе вот такого что-то. Вот. Чтобы с той стороны его поджать. Вот, смотрите, идеально. Сейчас я его вниз установлю. Вот он установил, да. Вот теперь можно воспользоваться. Так, это что это у нас маска? Я думал, нифига себе заржавело. Так, можете воспользоваться, ну, что-нибудь подобрать не проблема. Ну, мне нравится, как говорится, профессиональный, ну, инструмент. Вот, поэтому я им пользуюсь. Как говорится, пришел клиент, ты достал, показал то, что у тебя есть, да? Вот что-то. Итак, также наблюдаем, чтобы ступица заходила в подшипник равномерно. Если вдруг она не заходит равномерно, то выбираем высокую сторону, да, туда подставляем наш, в общем, пресс и давим высокую сторону, пока не защелкнется на место. Вот. Ну все, вдавливаю дальше. Так, ну что, все, в принципе. Одна сторона у меня готова. Смотрите, если все правильно установлено, то у нас подшипник не должен шататься. Он должен быть плотно. Вот. Если, допустим, вот эту вторую обойму выталкивать, то у нас подшипник, ну, у нас ступица в подшипнике вот так болтается. Вот, ну, все ништяк. Все установлено грамотно. Смотрите, как подшипник хороший, новенький. В принципе, все. Сейчас я его устанавливаю на место. То есть этот кулак ставлю на место, все собираю. И на этом работа окончена. Ну, на правом колесе. У меня еще есть, конечно, левое. Ну, его не буду показывать как. Это... То есть процедура тоже точно такая же, как и на правом колесе у меня было. Вот. Спасибо за внимание. Если понравилось, ставьте лайки, а мы уже увидимся в следующем видео. До свидос.
Так, с левой стороны ступица немножко сопротивлялась, не хотела выходить. 15 тонн давал сверху. Вон осколки аж руку мне всю растрепали. 15 тонн давал, пришлось сверху по ступице бить молотком, вот, чтобы она хоть как-то с места сорвалась. А то стояла и грел, и все. Ну, еле-еле вот, ее оттуда вытащил. Вытащилась она у меня с обоймой. Я слышал, есть специальные такие съемнички, да, вставляешь его, типа снимаешь вот эту обойму. Но у меня такого съемника нету, к сожалению. Вот, ну, в скором будущем приобрету, но это будет в скором будущем. Вот. Сейчас берем просто болгарочкой, вот тут делаем подпил, небольшой наискось, да. Вот, и зубилом раскалываем его, потом он отсюда вылазит. Подпил надо делать небольшой, чтобы не повредить, ну, саму ступицу. Вот. Вот, в принципе, на чем я хотел заострить ваше внимание. Так, ну, в общем, вот, я ее пильнул, зубилом ударил, она у нас раскололась. Вот, в принципе, все. Вот я ее и снял, да? Так, где вот? Не знаю, трещину не видно. Ну, в общем, вот так снимается. Тут от зубила маленькая засечка осталась. Вот, ну, в принципе, это не страшно. Вот таким вот образом снимаем эти обоймы.